Коммунальщики начинают готовиться к зиме еще задолго до ее начала, ведь только так можно обеспечить тепло и уют в домах наших жителей. В ходе подготовки к осенне-зимнему сезону одним из самых значимых мероприятий по традиции является гидравлические испытания на прочность тепловых сетей. Причем опрессовки проводятся как до, так и после завершения ремонтных работ. В ходе весенней опрессовки были выявлены слабые участки сетей и определен фронт работы. На сегодняшний день ведется подготовка к работе в зимних условиях объектов теплоснабжения. В плановом порядке порядке выполняется ревизия и замена запорной арматуры в камерах и центральных тепловых пунктах. Проводятся ремонты котельных и насосных станций, замена ветхого водопровода. Подготавливаются к работе в зимних условиях теплопункты. Выполняются ремонты тепловых сетей, повреждения которых были выявлены в ходе майских гидравлических испытаний как, например, по адресу строителей 21 2. Также меняются старые трубы на новые, более современные, с предварительно нанесенной пенополиуретановой теплоизоляцией в пластиковой оболочке. Данный вид работ выполнен на улице Партизанской. Ежегодно коммунальщики внедряют новое оборудование, работают с современными материалами. Так, например, в котельной, что в районе лесокомбината, смонтированы два новых водогрейных котла Ижевского котельного завода. По улице Союза Республик проведена замена 360 метров магистрального водопровода. Организации, обслуживающие микрорайоны, производят ремонты подъездов, устанавливают пластиковые окна, ремонтируют отмостки, кровлю, межпанельные швы. Дворники приводят в порядок придомовые территории скашивают траву, ухаживают за клумбами и так далее. За всеми происходящими сегодня ремонтами коммунальщики не забывают и об основных своих обязанностях. Задачи управляющего предприятия в первую очередь в предоставлении полного спектра услуг, что включает комплекс технического обслуживания многоквартирных домов, отопление, водоснабжение, вентиляция, санитарное содержание придомовой территории, сбор и вывоз твердых бытовых отходов. Кроме того, на ряде многоквартирных домов в данное время ведется капитальный ремонт. Более подробно об этом в нашем следующем сюжете.